Сказочная мастерская Колесникова собрала вам фильм. Фильм о барбекю, о зоне барбекю. Это важная зона барбекю около бани. Вот смотрите, вот такое необычное барбекю в виде рыбы. А почему рыба? Потому что она находится рядом с водоемом. Это Лена, вот так она выглядела 12 лет назад. Она красила и делала эту работу вместе со мной. Ну вот сдалека видно еще леса, там покраска была. Вот такой интересный, смотрите, лес, там красивейшее место и очень сделано красиво водоем с рыба. А это рак выполз прямо с этого водоема. Вот так он тоже еще, смотрите, фотографии не цифровые. И вот этот, видите, еще ни деревьев нету. Вот это такая рыба, рыба барбекю. И фильм будет о том, что стало с этим барбекю спустя 12 лет. Вот спустя 12 лет мне повезло, я смог снять рыбу и как бы показать, ну, как она выглядит спустя 12 лет. Как выглядит орбитон в вот таких условиях. Это стол. Видите, стол еще нету полов и деревья, а вот это такой был попугай. И вот так выглядел ваш блогер 12 лет спустя. То есть 12 лет назад. То есть вот такой попугай, который подсказывал, как нам делать эту работу. А это вот рыба 12 лет спустя. Ну там или 10, 11, ну думаю 12. Вот она простояла прекрасно, рыба. Вот смотрите, вон эти, все рядом столик. Сейчас я ближе покажу. Весь покрытый мохом. То есть уже деревья поднялись, выросли. И здесь смотрите вот такое интересное кострище. Вот я вам показываю, смотрите, что такое с бетоном за 10-12 лет он зарастает мохом. Ну, в принципе, все выдержало. Ну, вот там, видите, камень немножко рвануло, а вот эти бетон, ну, нормально стоит. То есть краска стоит, все. Ну, вот мы пришли сюда на реставрацию, и ну, с этой рыбой, в принципе, не так много было возиться. Мы ее полакировали, подкрасили. Ну, ремонта там она не ремонтировали, только покраска. То есть бетон, если правильно его сделать, нету кирпича, то эта работа великолепно стоит. Вот стол, который вы видели. И смотрите, под ним находится ну, площадка. Такая дорожка из брусчатки выложена. Ну, видно, что вот немножко, видите, краска черная. Там видно, что она мохом покрылась, нету такого блеска. И как бы вот такая вот зона отдыха. Ну, сейчас просто на осень, ну, как было, не осень, это ранняя весна, еще лодку поставили, то есть порядка не наводили, но сейчас вот начинает наводить порядок этом, на этой даче. Ну вот вы увидели без прикрас, вот так все стоит на самом деле. А это уже мы эту рыбу полакировали, там немножко подкрасили, подзолотили, губки накрасили. Ну, в принципе, топку, ну, вот, даже ничего, цементом мы ничего не делали, только покраска. Ну, краска была, что не покрасить рыбку золотую.
То есть вот такая-то работа, очень оригинальный такой барбекю. И делали мы его 10 лет, вот эту всю зону, ну, без брусчатки, а то есть вот скульптурную, без покраски. За 10 дней у меня был какой-то, как бы, в отпуске был, и я проездом сделал эту рыбу со столиком и с, ну, будем говорить, с кострищем и светильником. А это уже подкраска, ну, вот буквально там, ну, месяц-два назад. Ну, недавно мы делали. Ну, такую зону покажу, смотрите, ну, уже деревьями заросло, мне кажется, чуть-чуть надо это здесь проредить. Ну, есть хозяева, которые за этим следят, и они сами знают, что им делать, как им следить. Ну, это песок рассыпанный, не знаю, что-то песок здесь делает. Ну, потом подметут, помоют, и дорожка будет чистая. А там целлофан, краска была. Ну, была такая редкая возможность спустя там 12 лет попасть на этот объект, и поэтому такой вот подробный фильм, и даже я с воды на лодке, ну, повезло мне снять небольшой фильм. Великолепнейший такой водоем, просто 17 тысяч тонн, и рыба здесь любит жить, то есть, ну, красивейшее место, и великолепные хозяева, которые смогли создать такую красоту. А это я не удержался уже по этой теме, решил показать вам еще один объект. Представляете, я сделал еще одну рыбу. Только эта рыба уже находится в Казани, очень далеко. Пришлось сюда ехать. Ну вот такая здесь уже заказчица. И вот это, смотрите, результат вот этой благоустройства, зеленая травка, дорожки. И вот эта рыба выглядит уже в законченном виде. Вот это я, вот смотрите, стою, позирую около этой рыбки. Ну, эта рыба уже, там карпик был, а это такой или окунь. Смотрите, какая она интересная. И зубы. Вот видите, кирпичная кладка. И вот как бы замысел такой барбекю, именно захотели сделать рыбу. Рядом тоже небольшой водоемчик. Смотрите, на таких вот камушках сделано, более такая яркая. И
видите, хищная рыба. Вот именно хищная рыба. А там та была рыба, ну давайте карп или там она. А это какая-то морская там, или там окунь, смотрите, какие перья красивые. Ну и уже под эту марку я уже покажу вам тоже на этой Казани. Мы делали такое кострище, такая удав, змея. Смотрите, пень шикарнейший. И на нем уже был уход делать. И вот я, видите, в зеленой курточке такой стою. То есть вот тоже я отработал на этом шикарном объекте. И вот сделали вот такую работу. Ну вот еще раз показываю результат вот этой рыбы. Ну, я не видел полностью, как вот на этом усадьбе что происходит. Ну, вот такое произведение искусства. Ну, уже под эту тему еще один камин я сделали. Ну, не я, Коля делал, ну, наша мастерская делала. Вот такой, смотри, с домиками сказочный. Вот Коля сидит. Это дом пирата такая, там и драгоценности, хрусталь валяется. То есть, вот такие вот великолепные камины рыбы. А это вообще рыба времен Советского Союза. В рот заходишь, через жабры выходишь. Представляете, ей, ну я не знаю сколько ей лет, там 25 лет, этой рыбе она до сих пор живая.